Здравствуйте, уважаемые родители! Цель нашей встречи – рассказать вам о состоянии преступности среди несовершеннолетних в нашем районе, с тем, чтобы еще раз напомнить вам об ответственности родителей за воспитание детей, поскольку причины негативного поведения наших детей кроются в семье. Судите сами. 17 апреля 1991 года в комиссию по делам несовершеннолетних пришла мать с 13-летним ребенком, который 2 года не учится, редко, вернее, часто не ночует дома, совершает кражи, не подчиняется матери. Зачем пришла мать в комиссию по делам несовершеннолетних? За помощью? Нет. Мать пришла и привела своего сына с одной целью – написать заявление об отказе воспитывать сына и определить ребенка в государственное учреждение. Кто будет виноват в сложном, безрадостном будущем этого мальчика? Или 4 апреля 1991 года секретарем опорного пункта номер 6 Копытовой Верой Ивановной был доставлен в приемник-распределитель 6-летний мальчик. Причина. Мать забыла сына забрать из садика. Начали знакомиться глубже с этой семьей, изучать причины, условия. Установили, что мать на протяжении ряда лет злоупотребляет спиртными напитками, часто меняет место работы, воспитанием сына не занимается. Опять ситуация. Кто виноват сейчас в отношении этого ребенка? Конечно, мать. В целом родители несут у нас персональную ответственность за воспитание детей. К сожалению, подобных примеров злостного уклонения родителей от воспитания детей десятки. Как правило, в этих семьях и растут те дети, которые могут совершить преступления. Другой очень серьезной причиной совершения несовершеннолетними преступлений можно назвать неполные семьи или семьи с отчимом, реже с неродной матерью. Из 132 участников преступлений 90-го года воспитывались с отчимом или в неполной семье 112 несовершеннолетних. 11 вообще не имели родителей. Из состоящих на учете в инспекции по делам несовершеннолетних каждый второй проживает в семье с отчимом, а из 85 несовершеннолетних, уходящих самовольно из дома, только 9 проживают в полных семьях. Таким образом, этот короткий перечень цифр доказывает, что многое зависит от микроклимата в семье, о необходимом участии в воспитании обоих родителей и, конечно же, о сохранении семьи, родного отца, родной матери. Следующей серьезной причиной преступности несовершеннолетних является их низкий образовательный уровень. Из 132 участников преступления 90-го года 83 человека не имели среднего образования. Из 36 участников уже этого года 30 не имели среднего образования. Таким образом, та схема причин преступности несовершеннолетних, о которой мы сейчас с вами говорим, еще раз подчеркивает, что преступником становится тот ребенок, у которого или неблагополучно в семье, или он не успевает, остается на второй год, каким-то образом выходит по другим, может быть, причинам, выходит из стен школы, не получив среднего образования. Затем он не может трудоустроиться и уж потом совершает вот то самое преступление, которое, в общем-то, создает определенный дискомфорт жизни этому несовершеннолетнему. Мы считаем, что ГОРАНО необходимо изучить возможности максимального привлечения несовершеннолетних к получению образования именно в общеобразовательной школы с приобретением специальностей, необходимых предприятиям города, с гарантией последующего трудоустройства молодежи. Родители, дети которых в этом году заканчивают 9 класс,
очень серьезно вместе со своими детьми, дочерьми, сыновьями должны подумать о том, как дальше их ребенок получит образование в школе, в училище, техникуме, и только как исключение возможность трудоустройства, чтобы избежать встречи с правоохранительными органами, чтобы ваши дети не попали в те грустные показатели преступности, которые я вам и называю. Итак, в первом квартале 1991 года несовершеннолетними и при их соучастии совершено 43 преступления. Для сравнения, в 1990 году было совершено за этот период 18 преступлений. В преступлениях принимало участие 36 несовершеннолетних. 9 из них обучались в средней школе номер 7, 9 поселка Чульман, в школе рабочей молодежи. 3 не работали, не учились, 21 работали на предприятиях города. Вот тот грустный перечень и те серьезные цифры, которые у нас, взрослых, должны вызывать тревогу, беспокойство. И мы, взрослые, должны сделать все, чтобы наши дети не совершали противоправных действий. С последующими мыслями о стабилизации преступности, о мерах по предупреждению правонарушений среди несовершеннолетних выступит перед вами ответственный секретарь городской комиссии по делам несовершеннолетних Щербакова Нина Алексеевна. Продолжая разговор, начатый Маргаритой Степановной, мне хотелось бы сегодня в конкретных цифрах и фактах назвать о делах комиссии по делам несовершеннолетних, о нашей работе, рассказать, чем мы занимаемся, с какими фактами, с какими сложностями, проблемами сталкиваемся мы на сегодняшний день. Итак, комиссии по делам несовершеннолетних, городской, я имею в виду комиссии, только за 3 месяца этого года было проведено 14 заседаний комиссии по делам несовершеннолетних. В сравнении с 1990 годом скажу, что за полугодие было проведено 12 комиссий. Материалы растут и поступают с каждым днем. Если в прошлом году заседания комиссии проводились 2 раза в месяц, то теперь мы вынуждены проводить таких комиссий в месяц 4, а то и больше. Рассмотрено 169 дел в отношении 202 несовершеннолетних, 5 неблагополучных семей, в том числе 143 школьника, 16 учащихся из ПТУ 12, 24 подростка, которые заняты на производстве, и 19 неработающих. Если Маргарита Степановна во главе с инспекцией по делам несовершеннолетних сталкивается с несовершеннолетними, которые совершили преступления, и в отношении которых в основном материалы поступают в Народный суд, то комиссия по делам несовершеннолетних работает с подростками, в отношении которых поступает постановление об отказе в возбуждении уголовного дела. То есть дети не достигли возраста, с которого наступает уголовная ответственность. В основном это подростки до 14 лет. Какие же виды преступлений совершают вот эти малолетние дети? 99 случаев хулиганства в этом году совершено ими, 31 хищение, 9 угонов автотранспорта, 26 подростков на комиссии по делам несовершеннолетних присутствовали в связи с употреблением спиртных напитков. Употребляют наши дети психотропные вещества, таких было 3 случая за первый квартал. А вот уклоняющихся от обучения в школе и от трудоустройства было таких 100 детей. Комиссия по делам несовершеннолетних принимает разные меры в зависимости от характеристики, характера подростка и совершаемого им преступления или правонарушения. Увеличились случаи совершения хулиганства, особенно в школе. Когда бывшие ученики приходят в общеобразовательные школы, нарушают общественный порядок, оскорбляет нецензурной бранью учителей, которые предъявляют им к требованию, просят покинуть школу. Таких случаев немало. Ну и совсем печально, когда ученики самой же школы встают на такой же путь и действуют совершенно так же, как их старшие товарищи. Так, например, вот ученик 18-й школы 4 класса Жданов Артем
на то, что учитель сделал ему замечание, оскорбил ее нецензурной бранью. И на заседании комиссии по делам несовершеннолетних, когда мы убеждали, что родители должны принести извинения учителю за такое недостойное поведение сына, мать с этим не согласилась. Я не обязана его заставлять. Был ответ. Хотелось бы, чтобы вот к таким родителям, наверное, и руководство предприятий принимало какие-то меры, когда родители сами не понимают своей задачи. Совершенно недавно на комиссии рассматривался материал в отношении 2 учениц 9 класса 18-й школы, которые после первого урока пошли домой позавтракать, употребили вина и в состоянии алкогольного опьянения явились в школу. Такой же пример показывает Токаренко Игорь, 6-классник 15-й школы, когда в школу на 23 февраля он принес бутылку самогона, употребил его, и отсюда, естественно, его негативное поведение в школе. Но совсем печально, когда родители используют своих детей в своих целях. Так, например, Житина Полина, 1976 года, в течение 2 лет не учится, подросток не достиг еще возраст, с которого можно работать, сидела со своими малолетними братом и сестрой. 2 года с половиной занималась тем же самым Балданова Байерма, которая приехала к своей старшей сестре и по окончании 8 класса сидела с ее малолетними детьми. И только вот теперь, в 1991 году, девушка устраивается на работу, когда, в общем-то, взрослая. Многие родители приходят и обращаются в комиссию с вопросом трудоустройства детей. Напоминаю вам, что согласно ГЗОТа работать могут несовершеннолетние постоянно те, кто достиг возраста 15 лет, и на свободное от учебы время работу принимаются дети с 14 лет. И еще, в преддверии летних каникул мне бы хотелось предупредить вас, уважаемые родители, не отдавайте детей своих на откуп улицы. Подумайте о том, чем они будут заниматься у вас летом, как будет организован их труд и отдых. Если у вас будут какие-то проблемы, пожалуйста, обращайтесь к нам в 315 кабинет Госсовета или в инспекцию по делам несовершеннолетних, которая находится сейчас по новому адресу в опорном пункте номер 6.